Сергей Есенин. Письмо к женщине. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате. И что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться. Что вас измучила моя шальная жизнь. Что вам пора за дело приниматься. А мой удел – катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым седоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре быти, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля – корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, в сплошную гущу бурь и вьюг ее направил величаво. Но кто из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало, с опытной душой, кто твердым в качке оставался. Тогда и я, под дикий шум, но твердо знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком. И я склонился над стаканом, чтоб, не жалея ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре быти, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас срок событий. Теперь года прошли. Я в возрасте ином. И чувствую, и мыслю по-иному. И говорю за праздничным столом хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам мчусь, каков я был и что со мной осталось. Любимая, сказать приятно мне. Я избежал падения с кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это делал раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне. Я знаю, вы не та. Живете вы с хорошим умным мужем. И не нужна вам наша маята. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас зовет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием, вас помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.